Всем привет! Время 1 час ночи. Я, как сказать, вроде как выспалась, потому что я спала где-то 5 часов. Кстати, заранее извиняюсь за свой такой бомж-стайл. Кто шарит за дочку Джигана, ставь лайк. Суть в чем? Я выспалась и решила не спать всю ночь и готовиться к ЕГЭ. Я знаю то, что как бы это плохо не было, но многим заходит такой формат. Поэтому да, начинаем настраиваться на жесткий продуктив. Погнали! Я сейчас выставила пост в свой телеграм-канал, где сказала то, что я проснулась, готовиться к ЕГЭ, самое время, и многие девочки меня очень поддержали даже в такое время. Понятное дело, то, что многие не спят, так же, как и я, готовятся. Они мне написали столько каких-то мотивационных комментариев. Я им за это очень благодарна, не могу об этом не сказать почему-то. Кажется, что это как-то важно, ценно, когда тебя поддерживают, когда у тебя вокруг есть единомышленники. Слова заплетаются, прошу прощения. Ночь да. И это очень круто. Спасибо вам. One love. Вот так вот. А тут чай, очки, айпад и сухарики. Супер набор. Сейчас начинаю смотреть историю, делать домашки по истории. И потом буду смотреть литературу. Обязательно буду смотреть литературу. К слову, что все понимали, 8 долгов. Из них 4 теста, 4 вторые части. Это трэш. Не знаю, я, по-моему, слишком в себя поверила, когда сказала куратору, что я за сегодня закрою все долги. Без слов, без комментариев. Насколько я знаю, это преподаватель по обществу знанию в Сметапе. Поэтому всем ребятам со Сметапа привет. С общества знания, кто меня смотрит. Итак, друзьяшки, где я посмотрела 2 мини-вебинара по 15 минут плюс-минус. Они дополнительные по политическим партиям и экономическим системам. Быстро хочу сказать. По политическим партиям и экономическим системам нам дали их из курса «Общество знания Сметап» с Олей Вебер. Для большего, лучшего понимания этих тем. Время, кстати, уже 1:12. И глаза слезятся. Хочется спать. Ну ладно, погнали.
бег на 2 часа по Александру Третьему. Досмотрела я, собственно. Что могу сказать? Мне Александр Третьим показался прям таким, знаете, ровным чуваком. Всяких там выделываний, без понтов, без... Вот пришел, консерватизм вот этот свой вот влил в этого общества, и ему вообще все круто у него, знаете, все ровно, без всяких там приключений вот этих вот, понимаете? У него даже во внешней политике особо ничего не было. Ну, вступил он что-то в Тройственный союз там с Францией. И вот отцовские реформы отменил вообще, такой типа контр-реформатор. Он мне зашел, потому что в целом мне консерватизм, он немножечко близок, и мне типа прикольно. Любимчик. Что сейчас по планам? Сейчас по планам пойти, заварить 2-ю кружечку чая, чуть-чуть отдохнуть, перенастроиться на другую волну, вот, отойти от Александра Третьего, и потом дальше, давайте посмотрим, что дальше. Кровавое начало 20 века, Николай II. И я думаю, что я сегодня посмотрю Николая II, вот, и на сегодня мои вебы по истории закончатся. Культуру, экономику, вот это все и Первую мировую, тем более, я оставлю на потом. Сейчас мне нужно еще срочно сделать 2 части теста, поэтому мне нужно быстренько посмотреть Николая II и сделать ДЗшки. Отправить, а еще меня ждет литература. Поэтому идем заваривать чаечек и возвращаемся смотреть Коленьку. Николай. Ну, таким он, короче говоря, романтик. Далее воспоминания. Время При Александре Третьем отменили 5:10 утра. Внешний вид поражает, конечно, ну да ладно. Что могу сказать? Очень много всего, буквально вся информация в голове не укладывается. Начинается 20 век, где буквально каждый год по 2 часа мы будем разбирать. 20 век — это 1/3 из всего ЕГЭ. Что сейчас? Сейчас делать домашки, писать 2 части. Через 1,5 часа мне нужно будет уже пойти в душ и собираться в школу. Не верится, что я отсидела всю ночь. Устала ли я? Не знаю, так, знаете, спать немножечко хочется, но в целом good. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air. Telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Так непривычно брать камеру в руки и о чем-то вещать. 1 числа я очень сильно заболела и, можно сказать, всю неделю лежала с температурой почти 39. Было вообще не весело и было вообще не до чего. Уже вчера становилось легче, сегодня уже в целом все хорошо.
Чувствую себя нормально. Конечно, остатки присутствуют, но, тем не менее, пора врываться в этот год, что-то делать и, наконец-таки, его уже по-нормальному начать. Сейчас я уже сижу такая красивая, готовая ехать на одно мероприятие. Это будет показ моды от одной девушки, дизайнера Тианы Вернер. Едем туда, буду вам все показывать, что там вообще. Обещают что-то интересное. Итак, ребятки, ну что, я вышла. Что могу сказать? В целом мне понравилось, это было интересно, красиво, очень как-то необычно, по-девчачьи. Сейчас я хочу сходить куда-куда? В Макдональдс. Очень хочу есть. Итак, что по луку? Твоя богатая тетя из Дубая. Один взгляд и лютый холод по спине.